большой королевский бал приказываю считать открытым! Все, кто надо, уже здесь. Шампанского! Девочки, хочется праздника! Дайте пройти, зарисуйте мне. Полный рост, ребята, полный рост я хочу, да? Полный рост. Ой, туфелька. О, подкрался же к девочке-подростку. Барышня, вы есть в списке? Что за вопрос у вас? Конечно, есть. Сейчас мы просто поищем. Герцогиня, принцесса, это королевна, кстати, может быть, не князь, нет. У вас нет другого списка, это не список, это перепись населения, я не хочу, я не желаю это читать. Что это такое за список? Вот, ты спрашиваешь, есть ли я список, как я не могу, ты есть список, а ты вообще, кто ты такой? Вот кто ты такой, почему ты здесь, кто ты, есть ли я список, а я кто не списки, не списки, а что не списки, не списки. Прошу вас, герцогиня, прошу. О, благодарю вас. Барышня, минуточку, у вас по-прежнему нет в списке. Вы видели? Опять 25. У меня опять нету в списке. Вчера не было в списке, опять нету в списке. Зарисуй. Почему это ей можно, а мне, девочке-подростку, нельзя? Потому что, юная леди, я Матильда Туссен. Я, слава богу, не Матильда. Но очень хочу Туссен. Ну, если угостение, то не угостится. Все. Так, кто у нас в меню? Что у вас? Ой, было, все, да? все, домой. Ой, одни дворняги. Слышь, девки, что-нибудь из женихов хорошенького есть? Еще не разобрались. Ой, на прошлом балу, девочки, я 10 раз познакомилась. Что же ты себе на прошлом балу жениха не выбрала? Не выбрала. Я девушка требовательная, и мне простой жених просто не подходит. А какой тебе жених нужен? Мне такой жених нужен, который вам и во сне троим бы не приснился. Новогодняя ночь, а я без шампанского. Стоял.
Ох, чуть не забыла про туфельки. Думаю, мои первые бальные туфли придутся тебе впору. А, кстати, ты не помнишь, где они? Они в коробке на шкафу. Ох уж эта девичья память. Ну вот ты готова к балу. Ну как же я попаду на бал? Не идти же мне в таком платье пешком. У молодых особ запросы растут очень быстро. Эта тыква станет твоей каретой. А из этих мышей я сделаю коней. А вот из этого я сделаю кучера. Столько чудес. И все ради меня? Запомни самое главное, Золушка. Ты должна вернуться домой до полуночи. Ровно в 12 часов волшебство потеряет свою силу. Карета снова станет тыквой, кони мышами, кучер, ну, сама знаешь кем. Ну, а твое прекрасное платье снова превратится в обычный наряд. Вот так, дорогая моя. Да, крестная, я все поняла. Спасибо. Хорошо тебе отдохнуть, Золушка. Ах, крестная, я даже не знаю, как я вас могу отблагодарить. Привези мне чего-нибудь вкусненького. Шучу. И запомни еще одну вещь, Золушка. Порядочные девушки на первом свидании не целуются. Поехали! Хотя, возможно, исключение. Боюсь, она уже обо всем забыла. Ведь это ее самый первый в жизни бал. Теперь самое время спеть. Знаешь, о чем я сейчас жалею? О чем? О том злосчастном дне, когда я научила тебя говорить. Сегодня слезы растают, как снег. Раскрасится ночь искрами белых огней. Сегодня кутаясь в облако лет, ангел пройдет по земле сквозь непогоду. В каждой судьбе тайны волшебные.
Корону-то надень. Папа, я в ней похож на дурака. Это ты без короны похож на дурака, а в короне ты похож на принца. Я, кстати, вычитал, что от короны слабеет мужская сила. Где это ты вычитал? Семейство с двумя дочерьми, титулы неизвестны. Пусть заходят. Дочки-то подкачали, а мамашу ничего. Сударыня. Король. Вы замужем? Слегка. Ой, знаете, в мире так неспокойно. Я смотрела на карту мира, столько нюансов. У меня есть карты, но они в кабинете. В кабинете. Ну почему вы нам не встретиться, Ваше Величество? Ну, в неофициальной обстановке. Без галстука. Ну, разумеется, моя дорогая, разумеется, разумеется. Я жду. Я, между прочим, всегда за вас голосовала. Я отбываю уже четвертый срок. Жизнь одна. Разумеется. Я надеюсь, вы танцуете. Я еще и пою. Как-то принц обмельчал, господа. Да. Друзья, а мне постоянно балу кушать хочется, и постоянно солененьких огурчиков. Где они, кстати? Юная леди, а вам говорили, что перебивать неприлично? Да? Да. А вам говорили, что мушкетеров тут никто ничего не спрашивает? Боже, да вы хамка! Слушайте! Очень приятно познакомиться. Очень, очень. Вы знаете, кто я такая? А, вы знаете, кто я такая? Не имею чести знать. Ну все. Ну все. Вау! Кажется, балы – мое любимое занятие.
Здравствуйте. Здравствуйте. Юная госпожа, ты инкогнито? Собственной персоны. Просто ваши гости. Разве этого недостаточно, ваше величество? Именно так держат себя настоящие принцессы. Ведь не принцесса, я сразу об этом догадался. Я не принцесса, ваше величество. Только ваша безграничная скромность заставляет скрывать высокое происхождение. Это так мило. Благодарю вас, ваше величество. Это я благодарен вам за ваш визит. Ваше высочество, я не слишком поправилась. Нет. Ваше высочество, вас лепите. Нет. У вас такие плечи. Скажите, вы танцуете? Нет. Ну, то есть, да, ну... Не говорите ничего. Я хочу пригласить вас на танец. У вас такой... Какой? Взгляд. Давайте потанцуем, принцесса. Сынок! Да, папа. Я первый ее пригласил. Нет, я. Не спорь со мной, я старше. Я моложе. Я король. А я принц. Ты вообще не умеешь танцевать. А ты? Ты накручиваешь волосы на бигуди. Ну, это же смешно. Всем известно, что мои волосы вьются сами по себе от природы. Да. Ну ладно, танцуйте, веселитесь, а я пойду грустить и съем чего-нибудь. Моя школа. Простите меня, но я такой неуклюжий. Ничего страшного. Вы просто пока не умеете танцевать. Но скоро научитесь. Ах, извините. Слегка. Как ваш муж? Оделся груш. Эта дама еще и с юмором. Она мне определенно нравится. А вы часто танцуете? Только совком для угля. Какая вы выдумщица! А что такое совок? Вы не знаете, что такое совок? Я не знаю, кто такой угля. Ваше Величество, я хочу. Здрасте. Чего же вы хотите, моя милая? Вы знаете, ваше величество, в последнее время меня безумно беспокоят судьбы людей нашего королевства. И я хотела бы уединиться где-нибудь и поговорить в интимной обстановке, с глазу на глаз. С глазу на глаз? Это мне подходит. Здесь так много людей, и все они на нас смотрят. Да, сначала мне это нравилось, но теперь уже начинает раздражать. Вы любите звезды? Давайте убежим отсюда! Давайте! Ах,
Круто, круто. Тут типа бал. А нас, как всегда, не ждали. Ничего, прорвемся. А у вас есть мечта, принц? Мечта? Угу. Конечно, есть. А это секрет? Нет. Это известно всему королевству. Я мечтаю стать писателем. Писателем? Ух ты. А вам действительно нравится эта затея? Конечно, нравится. Ведь это же здорово. Ты выдумываешь истории, а другие в них и верят. Только вы меня понимаете. А у вас есть мечта? Сейчас я мечтаю только о том, чтобы полночь никогда не наступила. Какая вы замечательная девушка. А я даже не знаю вашего имени. А что вы уже сделали для того, чтобы стать писателем? О, очень многое. Во-первых, у меня есть перо. Во-вторых, у меня есть настоящая трубка, которую я раздобыл у настоящего писателя. А еще у меня есть очки. Вот. Только я в них ничего не увидел. Какой вы смешной в этих очках и трубке. Ваше Величество, мне не так много нужно от жизни. Всего лишь место при дворе. Считайте, вы его уже получили. И титул. Титул вам обеспечен, моя виконта. Баронесса. Нет. Графиня. Никогда. Герцогиня? Ну, нет. Княгиня! Нет! Слушайте, что вы хотите, моя дорогая? Стать королевой. Вы не похожи из тех принцесс ни на одну из них, которую я раньше видел. А что, если я вообще не принцесса? Вы можете быть только принцессой. И никем другим. Какой вы смешной, принц. Вы позвали сюда меня, потому что хотели что-то сказать? Я почти что собрался с духом. И это... Сейчас. Я вас... Золушка, ты куришь? Нет. Это не моя трубка. А чья? Это оставил принц. Принц? Угу. Доченька, как ты сюда попала? Где ты взяла это платье? Который час, пап? Без четверти 12. А что? Скоро полночь. Чего ты плачешь, доченька? Папа, ведь ровно в полночь действие волшебства закончится. Я снова стану обычной девушкой. А этот бал останется просто сном. Волшебным сном. Неужели никто не сможет тебе помочь? Никто, потому что остановить время не под силу ни одному волшебнику. Ты так уверена? Что? Не что, а кто? Мы послы.
северного государства. Вот что, на севере красивых девушек нет, чтобы приехали в чужое королевство. Красивых много, верных мало. Ну иди, не веселись. Варвар. Что вы меня дождались. Мне так много вам надо сказать. Представляю вашему вниманию величайшую звезду современности, мечту юных девушек, приветствуйте Трубаду! Мыло
госпожа дана, долею дана, сливок саме ты подали до них. Плакало счастье, де ты кохана, в серці моєму, ну а ти сумнів, скрізь заборона, як охорона, може забуду, може все мене, а від розлуки небо боронить того чужого, а не мене. Словами зливою серпня, болем прощання, що не обмине, мовою неба, може востаннє, я заклинаю. Как я его люблю. Нет, я его больше люблю. Тебе спалить парик? Нет. Браво! Мне так хочется, чтобы этот бал никогда не заканчивался. Но мне пора уезжать. Почему принцесса? Потому что я не принцесса. Скоро 12. Какая разница, принцесса вы или нет? Даже если бы вы были самой бедной девушкой в нашем королевстве, я бы все равно... Мила жадана, долею дана, ти моє сонце, що втекло з небес, все, що до тебе, не пам'ятаю, я пам'ятаю тільки тебе. Чуть не болит.
бежать. Только не сейчас. Мне очень жаль, но я не могу поступить иначе. Прошу вас, останьтесь. Где мне вас искать? Там, где подскажет сердце. Все об одном. Влюбленные мечтают, а на свете ночь за окном. Вьюга-вьюга не мети, сердце-сердце не грусти. Подскажи мне, как ее найти. Мне вчера привиделась любовь. Я за ней готов идти на край земли. Всего не могут даже короли. А на свете все. Сердце не грусти, подскажи мне, как ее найти. Скажи мне, как ее найти. Чего не сделаешь ради любимой дочери? Thank you.
Вы меня слышите, принц? Пройдите ко мне эту девушку. Или хотя бы узнайте, как ее зовут. О ком вы, принц? Если я умру, передайте, что я любил ее. Дело плохо. Придется применить микстуру. Не надо микстуру. Мне уже гораздо лучше. Так вы не видели эту девушку? Какую? Ту, которая прекраснее всех на свете. Я много видел девушек. И каждая из них была еще прекраснее, чем предыдущая. Похоже, мне эта молодежь лишь бы на балу скакать. А микстуру кто будет пить? Кажется, безнадежно влюблен. Ты уже разговариваешь сам с собой? А, здравствуйте, доктор. В эту принцессу? Я тебя понимаю. Дорогой сын, вот мы наконец и нашли для тебя невесту. Не нашли, а потеряли. Не будь размазней. Если она тебе нужна, она будет с тобой. А если не будет, значит, не нужна. Не говори так. Что это? Что ее это? Туфелька. Она ее потеряла, когда убегала. Эй! Ее? Какой же маленький. У меня есть замечательная идея. Пить шампанского. Сиди, хоть ты шампанского. Мне пить надо. Мне надо срочно пить. Зачем мне так пить, чтобы потом столько все время пить? У меня уже живот болит. Это потому, что ты села на 3 пирожных больше, чем я. Сиди уже, великий математик. Что я не знаю, что ты считать не умеешь. Чтобы сосчитать твоих женихов, математика не нужна. Да молчи уже, невеста года. Королевский указ! Разыскивается хозяйка туфельки, утерянной во время королевского бала. По информации о местонахождении полагает вознаграждение. Дурёхи, счастье своё проспите! Мама! Она хотела меня убить! Туфельке гарантируется полная безопасность! А также рука и сердце юного принца! Его величество король! На старт! Внимание! Марш! Время примерить туфельку. О, сколько у нас претенденток, как звезд на небе. И все хотят замуж. Еще бы не хотеть, а? За такого жениха я вышла. На туфельку-то вы первый примерили. Да, не мой размерчик. Кто у нас следующая? Я следующая. Вы, мадам? Ну, не совсем я, конечно. Две мои прелестные дочурки.
Ну что ж, давайте примерим. А что ж не давать? А ну ты разошлись. Девочки, разошлись. Сюда. Может, не стоит. Дайте я это сделаю. Вы уверены, что это ваша туфелька? Мама, мне травмируют такие вопросы, как девочка. Естественно, моя чешу еще. Все, невеста принца найдена. Зовите срочно принца и короля. Но эта девушка не очень похожа на то, что была на балу. К свадебному балу она похорошеет. Я вам это обещаю. Я так похорошею. Сам не узнаешь, ты звездочёт. Ну и вкус у нашего принца. Свободен. Мам, перестань, я тебе найдем принца. Ну что ж, зовем короля. Ой, я такая радая. Мамочка, ну а как же я? Не волнуйся, деточка, я тебе кого-нибудь найду. К сожалению, из одного принца двух невест не выдашь. Да не хочу кого-нибудь, хочу принца! Не всем так везет, сестренка. Его Величество Король! Ну, вы нашли невесту сына? Где? Где она, а? Я даже не знаю, как сказать вам, ваше величество. А? Вот она. Невеста принца! Мы на прости моем. Я хочу передать привет своим близким. Мама, это не больно? Потерпишь, дурочка. Вы уверены, что это она? Конечно, это она. Ну, разве ты не узнал меня, папа? Если честно, нет. Крокодильчик, иди поцелуй папу. Куда? Папа! Не бросай нас, папа, мама. Я наелась с ней. Не желаете ли вы примерить туфельку? Это же Золушка. Вы что хотите, чтобы она испачкала вам туфельку сажей? И тем не менее, я настаиваю. Надеюсь. Медленно едем во дворец. С вами уже все готово. Да что ж ты наступил? Не знаю, как вас зовут. Называйте меня просто Золушкой. Золушка, согласны ли вы выйти замуж за принца? Согласна. А ты принц? Согласен ли взять в жены Золушку? Согласен. Окей. Данная мне королевской властью, я объявляю вас мужем и женой. Кстати, можешь поцеловать невесту. И вообще, все целуются! Еще одна счастливая, здоровая семья. Я бы сказал, звездная пара. Ура!
на свете все одно. Влюбленные мечтают, а на свете ночь за окном. Вьюга, вьюга, не лети, сердце, сердце, не грусти. Мы смогли любовь свою найти. Боже мой, какая сильная, боже. И мама на гордину пригодилась. Мне, знаешь, стирать лучше всего. Нравишься. Так я тебя все время защищала. Между прочим, я тебя никогда не заставляла работать. Это моя сестричка, я помогала, постарая, заботилась. Ну, кто еще хочет жениться? Давайте скорее, пока я добрый. Ваше Величество, а развестись можно? А вы кто будете? Я отец Золушки. О, мой друг, как я вас понимаю. Вы свободны. Вы совершенно свободны. А на свете все. Влюбленные мечтают, а на свете ночь за окном. Юга, юга, не лети, сердце, сердце, не грусти. Мы смогли любовь свою найти. Что на меня так смотрите постоянно? Вы кто по гороскопу? Я? Коза. Что такое? Пойдемте, я составлю вам космограмму на неделю. Не больно? Ваше Величество! А как же я? А, слегка. А с вами, моя дорогая, желает поговорить о проблемах астрономии господин Звездочет. Не правда ли, господин Звездочет? Ваше Величество, я права не знаю. Но меня устраивает. Значит, я никому не нужна? Быстрее, пожалуйста. Давай покурим. Ну, Тёма, говори, чтобы я же... Забыла текст. Маленькое превращение. Мне так многое нужно вам показать.
Мы посмотрим репетицию. Я понимаю, что сложно ползать, но... Тишина. Работаем, Валера. Не получается. Напридумывают, блин. Я всегда считал, что она у нас самая маленькая в мире. Я хочу пригласить вас... А? Стоять, Золушка! Вот скажи мне, пожалуйста, родная, где здесь передок, а где задух, а? Фу, да, блин. Хорошо, что я посмотрел репетицию. Двухфутовый кинофлоп вот здесь. Девочка, я девочка. Я извиняюсь, что я больше не буду. Падай на пол. Большой королевский! Вау! Иди, иди, только не свисти. Денег в доме не будет. А как пишется цифра 100? Прикажете начинать? Подождите, нужно проверить, ничего ли мы не забыли. Конфетти нарезали? Да. Так. Фейерверк заряди... Сколько? Ой, ёп. Ну, ладно, бог с ним уже. Золушка! Сняли.